Народ, привет! Будем сегодня продолжать бороться с грохотом вариатора при торможении задним тормозом. Так он как грохотал, так и грохочет. Вчера прикупил инструмент, поэтому сегодня уже не спится. С утра пораньше будем ковырять. Погнали! Значит, я здесь подраскидал немного. Смысл в чем? Мне на днях написал какой-то зритель, что можно преднатягом пружины убрать этот самый грохот вариатора. То есть там сейчас, я так понимаю, стоит у нас заводская регулировка преднатяга. Вот, надо ее чуть-чуть сильнее натянуть. Сейчас посмотрим. Я нашел таблицу преднатягов там в градусах. Вот, я, наверное, поставлю там 30 с чем-то, 38, по-моему, градусов. Поверну. Слишком сильно не буду крутить. Вот, и попробуем прокатиться, посмотрим, что получится. Получится что-нибудь, ну, изменится что-нибудь или нет. Все расскажу, покажу. Пока попробуем сейчас гайки сдернуть. Я закручивал в прошлый раз. Гайковерт был мощный. Не знаю, Bosch какой-то там профессиональный или какой хрен не знаю. Короче, вот такую фигню купил. Вроде говорят, что открывает, вернее откручивает. Сейчас попробуем. Сейчас головку найду. Ну, окей. По чуть-чуть идет. Все отлично, все работает. Так, народ. Без проблем. Это хороший аппарат, блин. Так, ну вот, про что я говорил. Пружина у нас сейчас стоит в положении B, B4 получается. Вот на четверке, а здесь на B, B4. Странно, я всегда думал, в интернете смотрел, что на B1 стоит заводские все настройки, а здесь B4. Интересно. Ну, значит, сейчас мы будем что делать? Мы сейчас поставим ее, а я пока не знаю, как мы поставим. Сейчас я посмотрю таблицу, что значит B4, и потом только решу, куда мы будем переставлять. Короче, такая табличка. Если сейчас у меня стоит B4, это уже 92 градуса преднатяг, это уже большой. Значит, будем что делать-то? Наверное, я убавлю его, сделаю B2, чтобы был 38 градусов. Короче, сейчас съемник сделаю и буду ставить B2. Я что-то немного не понимаю. Она, получается,
не взведена, что ли, пружина. Хоть и стоит тут B4, но она, блин, свободно так перемещается. По-моему, так не должно быть. Что-то я не понял. Раньше не сталкивался с этим делом. Ну, по-моему, он так не должна быть. Просто свободно ходит прям. Короче, сейчас, ладно, попробуем разобрать и поставить то, что я хотел. Какие настройки. Такой съемничек смастерил. И все, и весь натяг. Ё-моё. Я-то думал, здесь сейчас как шибанет пружину. А вот, все-таки был натяг. Опасно. Угу. С пальцами аккуратнее надо. Угу. Не потерять бы его, топорочек этот. Ну, как раз там длины шпильки хватило прям тютелька в тютельку. Здорово. Короче, я здесь все протру, промою и буду собирать. Но уже с другим натягом. Да, пыльно там внутри. Небольшая ступенька вот здесь вот, в самом низу. И здесь такая же. Ну, короче, все, вариаторы я оба, и ведущий, и ведомый, довел до состояния. Муха не сидела. Так что будем собирать. Так, чтобы не потерять. Кстати, надо здесь почаще ревизию проводить этого вариатора, ведомого. А то здесь, получается, стачиваются вот эти места рабочей поверхности. И стачиваются, соответственно, вот эти поверхности. Вот здесь заметно, даже ступенечка уже есть такая. Это пробег всего 1500. Так что надо почаще здесь пыль смахивать, залезать. Так, а где пружина-то? Вот пружина. Так, ну что, буду ставить B2. По-моему, там 38 градусов. B2. Или двоечка. Вот и двоечка. Вот так вот. Попробуем.
Угу. Посмотрим, что получилось. Теперь она не шевелится вообще. Ее с места сдвинуть хрен получается. Не знаю, правильно я сделал, нет. Что так жестко она теперь крепится. Сейчас посмотрим, прокатимся. Если вообще с места тронется. Наверное, все. Короче, всю эту мишуру я вешаю на место и погнали на испытание. Привет, народ, еще разок. Короче, вот выехал я потестить. Стояла, короче, у меня B4. Ну, какой-то там, блин, такой натяг был непонятный, как будто не взведена была пружина. Поставил сейчас B2. Вот 38 градусов, типа так. Ну, в общем, прокатился по асфальту. Не по асфальту, короче, максималочка 88. Вот, ну это прям так это не с бугра ничего, прям даже чуть-чуть на бугорок. Сейчас, короче, посмотрим вместе. И, кстати, по поводу заднего тормоза. Мне кажется, что-то изменилось в торможении. Я имею в виду, звуков стало меньше. То есть раньше прям любое зажатие этого тормоза на ходу сопровождалось грохотом, прям диким. Сейчас же, если едешь выше 40 км в час, то грохот есть. Если 40 и ниже, то если плавно тормозишь, не на юз, а плавно, то грохот пропал. Так что думаю, как копаем мы в правильном направлении. Нужно еще попробовать другой преднатяг поставить. Я здесь как раз ничего не стал закручивать. Вариатор тут на 4 болтах держится, и обшивка тут вообще на 2. Так что сейчас, наверное, приеду и буду еще раз разберу и буду что-то еще попробовать еще смещать. И вот, если время будет у меня. Так что, а по максималке и подрыв вроде такой нормальный. Я не знаю, блин, может я соскучился, просто уже не ездил неделю больше. Ну, прям нажимаешь, он прям едет хорошо. Причем даже едет хорошо в такую небольшую горочку. Поэтому, ну, сейчас покажу все, посмотрим. Плавно можно тормозить, но плавно. На разгон прям лихо он идет. Я не знаю, блин, было так раньше, нет.
плавность 40 он хорошо тормозит. Да, вот задним притормаживаю хорошо. Прям хорошо. Спидометр брет. На жаре чудит. Ну, короче, вот я приехал. Небольшое резюме, как говорится. В общем, Алексею Юрьевичу большое спасибо за наводку. Думаю, все-таки в правильном направлении мы теперь копаем. В преднатяг надо ставить чуть-чуть другой, но уже с этим я почувствовал, что нет такой расслабленности на сбросе газа. Уже нет таких звуков, как-то более сбито там все работает. Вот, поэтому на скорости ниже 40 плавно тормозишь задком без звуков. Раньше любые торможения, неважно с какой скорости, сопровождались грохотом. Поэтому на сегодня все. Буду дальше колдовать с преднатягом, но это уже совсем другой серии. А пока, пока все, всем пока. До скорой встречи.